Здравствуйте! Я хочу загадать вам загадку. Летит, а не птица, воет, а не зверь, тучи нагоняет, воет, завывает, по свету рыщет, поет да свищет. Вы, наверное, уже догадались, о чем эта загадка. Тема нашего урока – ветер. Основная причина образования ветра – это неравномерное распределение областей атмосферного давления по поверхности Земли. Скапливающийся у поверхности Земли воздух образует область с повышенным атмосферным давлением. Постепенно воздух начинает перемещаться в область с более низким атмосферным давлением. Итак, ветер – это горизонтально движущийся поток воздуха из области высокого давления в область низкого давления. Основными характеристиками ветра являются сила и скорость. Скорость показывает быстроту перемещения воздушных масс. Скорость измеряется в метрах в секунду. Сила ветра измеряется по 12-бальной шкале Бафорта. Она позволяет переводить скорость ветра в баллы. Например, если скорость ветра меньше 1 метра в секунду, то это 0 баллов – штиль. Если скорость ветра 11-12 метров в секунду, то его сила равна 6 баллов. Если скорость ветра больше 29 метров в секунду, то его сила равна 12 баллам. Это ураган. Также измерить скорость ветра можно с помощью прибора анемометра. Самый распространенный анемометр – чашечный. Он представляет из собой 4 полусферические чаши, которые расположены симметрично на крестообразной спице ротора, который вращается по вертикальной оси. Ветер любого направления вращает ротор со скоростью, пропорциональной скоростью ветра. Также современные анемометры могут быть тепловыми и ультразвуковыми. Для хозяйственной деятельности человека важно знать также направление ветра. Направление ветра определяется той стороной, откуда он дует. Например, северный ветер дует с севера на юг. На синоптических картах направление ветра обозначается стрелкой. Простейший прибор для определения направления ветра – это флюгер. Но также направление ветра можно узнать по розе ветров. Давайте посмотрим на розу ветров для Москвы. Вы можете самостоятельно сделать розу ветров для вашего населенного пункта. Для этого начертим шкалу направления ветра. На каждой шкале делениями обозначим единицы времени. Например, одно деление – это 1 день, или одно деление – 2 дня. Затем на этой шкале обозначим количество дней с преобладанием того или иного направления ветра, а крайние значения соединим. Получилась роза ветров. Она очень важна для строительства зданий, социальных и промышленных объектов. Как мы уже знаем, ветер – это горизонтально движущийся поток воздуха из области высокого давления в область низкого давления. Также мы с вами помним, что на Земле есть области с постоянно высоким и постоянно низким атмосферным давлением. Давайте вспомним и посмотрим. Из области высокого давления 30-х широт воздух начинает двигаться в сторону экватора, к области низкого атмосферного давления, но немного отклоняясь из-за вращения Земли вокруг своей оси. Таким образом, из области высокого давления 30-х широт образуется ветер западного переноса. Это постоянно дующий ветер. В полярных широтах образуется другой постоянно дующий ветер восточного направления. Также за счет того, что Земля вращается вокруг своей оси, ветер немного отклоняется от первоначального направления. И получается, что в северном полушарии южные ветра отклоняются в юго-западном направлении, а в южном полушарии в юго-восточном направлении. В некоторых районах Земли возникают сезонные ветра.
Это связано с неравномерным прогреванием земной поверхности. Например, летом суша очень быстро прогревается, над ней формируется теплый воздух, который поднимается вверх. Значит, здесь образуется область пониженного атмосферного давления. А океан, наоборот, долго не прогревается, над ним формируется область повышенного атмосферного давления. Как мы помним, ветер дует из области высокого давления в область низкого атмосферного давления. Летний муссон дует с океана на сушу. Он приносит прохладу и осадки. А зимой наоборот. Суша успела быстро остыть. Здесь образуется область повышенного атмосферного давления. А океан долго не отдает свое тепло. Здесь область пониженного атмосферного давления. Зимний муссон дует с суши на океан. В областях муссонного климата зимой очень сухо. Из-за разницы в нагревании суши и океана формируются суточные ветра. Так днем суша быстро прогревается, над ней формируется область пониженного атмосферного давления, а над океаном формируется область повышенного давления. Поэтому дневной бриз дует с океана на сушу. А ночью наоборот, над сушей формируется область повышенного давления, а над океаном пониженного атмосферного давления. Ночной бриз дует с суши на океан. Также в различных частях Земли формируются местные ветра. Например, в горных районах образуется ветер фен. Это теплый ветер, который спускается с гор в межгорные долины и предгорья. Он может стать причиной схождения снежных лавин, а также таяния снега. Также в горах есть холодный ветер, который называется баран. Спускаясь с гор с большой скоростью, он может вызвать понижение температур, а на море стать причиной образования шторма. В нашей стране широко известна новороссийская бара – ветер, который сходит с Кавказских гор на Черное море. Ветра имеют важное значение. Они не только переносят массы холодного и теплого, влажного и сухого воздуха. Ветер является причиной возникновения волн в океане, а также во многих странах энергию ветра научились использовать для выработки электроэнергии. В качестве домашнего задания нарисуйте розу ветров для вашего населенного пункта.